Собираем снова суд, чтобы слушать дело генерала Кассика. Он обвинен в преступлениях против империи, там предательство долга, заговор и предательство клятв. Милсдери и Мазели, приветствую, с вами сэр Холмс, Моровинд, Тамрели Ребилд. Я по-прежнему в Тель-Раньоне, близ Раньон-Руна. Выполняю поручение местного главы Тилвани, лорд Тилвани, который владеет этой деревней. Так, мне вроде бы сюда, да. И у меня впечатление складывается, что это буквально последние квесты в Раньон-Руне, и можно двигаться будет дальше. Я все больше склоняюсь к тому, что... О, ты прям сюда к нему пришел. Вот, я во мне слышал. Приятно, приятно. Давай. Да, последние, наверное, квесты. Надо будет вернуться в старый Бенгард, наверное, уже. Пора просто. Итак, ты завершил свою работу на Азарию Теласа. Хорошо. Теперь ты видишь, с чем приходится иметь дело. Он сухо улыбается. Но как бы то ни было, у меня есть кое-какая более важная работа для тебя, если ты заинтересован. Конечно, давай, рассказывай, мастер Митрос. Я хочу... Хорошо, я хочу, чтобы ты петиционировал парламент жуков. Что это значит? Что сделать? Да, именно так. Чтобы... Вот так вот прям вернуть это, чтобы увеличить доход с шахты. Мне нужны рабы, вот. Простыми словами он имеет в виду. Чтобы приобрести таковых, мне... нужно пройти через всякие бюрократические процедуры с парламентом жуков. С парламентом жуков? Обычно я это делаю лично, но в последнее время парламент, похоже, все больше под контролем госпожи Ратры. И... у нее ко мне большая нелюбовь. То, что должно быть второстепенным делом, приобрести некоторых рабов, стало каким-то камнем преткновения в отношении парламента. Чтобы положить этому конец, я отправляю вместо себя тебя. Возможно... они с большей охотой примут незнакомца, просящего от моего имени. Вот. Возьми этот официальный запрос и передай его Вера Рениму, секретарю... Совета Я просто немного тут... Я уже читаю наперед, меня в порт Тилванис отправляет. Секретарю совета дома Тилвани в порт Тилванисе. И доложи мне, что решит совет. Официальный документ. Вау. Хорошо, мастер Митрос, я вас понял. Парламент жуков. Знаете, мне кажется, пора уже прямо сейчас возвращаться в старый Бенгард, но мне нужно немного пораскинуть мозгами, так сказать, и спланировать это все. Ну вот, кстати, этот документ, официальный документ запроса в парламент жуков. Кстати, может это как-то...
Ну, едва ли оно должно звучать вот так, парламент жуков. Это же все-таки дом Телвани. У них, конечно, жуки на особом почете тут в Моровинде, но... Надо как-то тут подумать над переводом на русский вроде. Ну, жучиный парламент, там парламент имени Жука, не знаю. Ну, что-то такое. Запрос от мастера Митраса, лорда Раньон-Руна в районе Телванис, власти... В общем, парламента жуков, Великого дома Телвани и их клиентов, подвластных домов и кланов. И документ продолжается какое-то время вот в этом официальном тоне, покрывая все там завороты и в конце концов провозглашая, что Митрас запрашивает больше рабов для Бонитовой шахты Раньон-Руна. Подпись Муцера, мастер Митрас, лорд оф Раньон-Руна. А теперь к планам, да. Пора вернуться в Старый Бенгард. Разобраться вот с этим всем безобразием. Поискать там каменный кристалл. И я подумал еще попробовать закрыть заодно быстренько вот эти квесты. Там, если вы еще помните, гильдия пекарей просила меня снять. Ну, в общем, забрать подати у пекарей. Они все отказались. Вот я сейчас подкачал красноречие до 50, может быть, получится. И вот это отложенное правосудие. Возможно, тут что-то поделать еще. В принципе, там уже по большей части все позади, так что много времени, по большей части, имею в виду внутриигрового, это занять не должно. Вот. И так как у меня все-таки поручение срочное, я не забываю, что тут у нас в Мороге тяжело больная данмирская женщина ждет моей помощи. Тут где-то между раскопками Амтуанц и Дуринуакой у нас погибает данмирский мужчина, им надо помочь. Чтобы не терять времени, отсюда я телепортируюсь в Акамору, заодно закрыв еще один квест там. Как раз вот письмо, которое относил в Марок. Из Акаморы можно Силстрайдером в Сейлен закрыть квест с потерянным голосом. Вот, из Сейлена... Ну и да, попутно надо искать каменный кристалл. Вот. Если на этом этапе он уже будет найден, может быть прямо... Нет, да, сначала в Сейлен все-таки, потом в Акамору, потом вот из Акаморы, вероятно, в Тель-Мусаду. Я не помню, там вроде ходит Силстрайдер. И отсюда можно будет каменный кристалл уже доставить. В принципе, довольно много мест, где я могу в теории найти каменный кристалл. И потом оттуда в Марок. Потому что... У меня там... Да, пара квестов тоже не закрытых. И я, ну, помнится, думал, что, возможно, Эшлендерку можно найти где-то в Хелниме, но в Хелниме вообще даже нет такой темы для разговора. Вот, а по журналу надо якобы с местными жителями разговаривать на этот счет. Вот, надо разбираться, в общем. Вот, и уже оттуда можно будет... продолжить вот здесь. Как внезапно меня это все захлестнуло. Я помню, что да, еще у меня есть паломничество. Может быть, даже я тут паломничаю еще, может быть. Вот где-то здесь, да, должно быть. И, да, после этого порт Телванис. Как добраться до порта Телваниса, это тоже отдельный вопрос. Ну, может быть, вот из этих деревень можно. Там только кораблем. Силстрайдер ведь у нас по морям не ходит. Вот, такой план. Ну, это все может корректироваться, потому что я там несколько десятков серий назад, будучи в Акаморе, еще свой великий план обозначал, и в итоге его не исполнил. Пришлось корректировать. То есть... Я так и не сходил извиниться перед легионером данмирским в форт Ветреной Бабочки. Ну ничего, он дождется своего часа. Может быть, если я еще не найду каменный кристалл там за все вот эти путешествия,
Может быть, я испортил Тилваниса, его сюда принесу и оттуда пойду уже в этот форт. Вот, ну а пока... Старый добрый Бенгард снова. У меня ж теперь еще тут линейка квестов гильдии бойцов открылась. Вот, и сразу я в своем тайнике. Ну как тайник. Вообще, это надо перенести все в это. В подвал гильдии воров там больше будет похоже. Они там меня все хорошо знают, хорошо любят. Никто на мое добро не позарится. Вот. А пока что мне надо тут что-то продать, что-то тут выложить, что-то, может быть, взять. И, в общем, увидимся через мгновение. Я пока тут озадачился квестом с выбиванием долгов, но нет, похоже, надо с ним все-таки признать поражение, так сказать. Да эти ребята непробиваемые просто. Я читал про этот квест, что там надо либо... Вот, прям грибы выросли в старом Эппенгарде, в замке. Либо высокий навык красноречия, либо... Так, подожди, я, кажется, не туда полез. Или туда? Не туда. Либо высокий навык торговли. Вот, но у меня как-то ни того, ни того. Хотя нет, не так. У меня есть и то, но тем не менее все равно не получается убедить. То есть, похоже... То, что я лез туда с плохим красноречием и всем таким, мне на руку не сыграло. Так, и вообще, я пришел в замок Старого Бенгарда, чтобы попробовать выполнить квест еще один, который отложил на потом в долгий ящик, про генерала Касика. Расследование полноценное, чтобы либо оправдать его, чтобы либо доказать его вину. Вот у меня как-то все велось к тому, чтобы его оправдать, но мне не хватило доказательств. Кстати, я этого что-то не замечал. А это можно потрогать? Потрогать можно, но ничего не происходит. Так, как... вот там дальше наверх. Генеральша я хотел. Да, тоже не хватало у меня красноречия, чтобы там открыть нужные реплики. Посмотрим, смогу ли я сейчас. На всякий случай еще одно зелье. Повышение привлекательности. Ну, конечно же, не получилось. У меня нет никакого заклинания. Ну харизма у меня есть, но... Хоть так, ладно. Так. Это на 60 секунд. И амулет, да. Да, по поводу генерала Касика. Да, это мы все проходили. Он пытался ее подкупить. Нас должны были заманить в засаду. А какие у тебя еще есть доказательства, можно спросить? Наверняка же есть какие-то еще. Не, больше ничего добавить. Лорд-генерал, возможно, вы что-то просмотрели. Неважно, каким образом.
Я просто колеблюсь. Ухудшать репутацию генерала еще дальше. Ну, правда, есть еще кое-какая вещь. Кассик приобрел собственность в Небинее, в Перской провинции, и я однажды краем глаза увидела накладную ну, видимо, на землю в Небинейском бассейне среди его бумаг. Я подозреваю, что это была награда за то, что он принимал участие во всей этой схеме. А где теперь эта накладная? Я не знаю, возможно, у его жены не раз Эверан. Или может она знает. Угу. Вот, и по идее она как-то должна... дать мысль о том, что он может быть и невиновен. Так что... Так, ну в принципе вопросов больше нет. Вот, кстати, да, совершенно новая ветка по поводу собственности в Небинейском бассейне. Так, и что там, женщина на стороне? Кассик, бла-бла-бла. В принципе, тут каких-то фраз больше нет. Так, давай теперь поговорим с женой Кассика. Так. Ночь, когда он был арестован, сказал мне, что он был виноват в этом мистическом всем вот этом вот. И выдумал историю по поводу Дрийского Доппельгангера. Ага. Я помню, что я... говорил о том на заседании, что вот Кесалия или Цесалия, Цикалия, вот как. Ну, то есть генеральша говорит, что он был с любовницей аргонянской, а Нераса говорит, что он был с ней и рассказал ей, что вот он все это выдумал, то есть показания расходятся. И это меня сбивает с толку на самом деле немного. Вот, но это и выступало как оправдательное доказательство, то, что они... Вот, но... Ну ладно. Он сказал это тебе в ночь перед тем, как его арестовали? А что если тебе сказал это Даэдра? Ну вот, кстати, да. Даэдра. Ага. А ведь он мог реально быть, да? Ну да, он мог быть, этот Доппельгангер. Да, возможно, ты прав, аргонянин. Вот уже 3 десятилетия я была уверена, что мой муж совершил это предательство. А если это действительно был подставной Даэдра, тогда я совершила по отношению к мужу великую несправедливость. Он всегда был человеком чести. Я хотела бы знать, кому верить. А что там по поводу собственности в Небинее? Накладная? С бумаг моего мужа? Я не уверена, но... Могу посмотреть, может, я что-то упустила. У меня тут, кажется, есть какие-то бумаги. Дай-ка взгляну. Поверить не могу, а ты прав, Холмс. У моего мужа были какие-то
Какая-то такая недвижимость в долине Нибен. Как странно. Смотри. Это подписано его рукой. Я уже практически решилась туда отправиться и увидеть эту землю своими глазами. А могу я взглянуть на эту накладную и взять ее как доказательство? Да, это очень странно, эта накладная. Не могу представить, где мой муж мог ее взять. А могу я взять его в качестве доказательства? Что ж, хорошо, Холмс. Я достаточно тебе доверяю. Можешь представить его как свидетельство. Так, и что тут у нас? Накладная на землю в Небнейском бассейне. Властью Риэля Септима VII, лорда и правителя всего Тамриэля. Этими словами закрепляется земля, окружающая воды реки Марат. То, что она продана Понтием Вуннисом генералу Кассику. Печать продавца Понтий Вуннис. Печать покупателя генерал Кассик. Вот как Кассик сам это объяснит. Ну вот, тут у нас дела такие. Мне, кстати, его пришлось подкупить аж на 1000 септимов. Ну, я аргонянин щедрый сейчас стал, денег много. А то я его там запугивал до этого, и у него плохое ко мне отношение по умолчанию. Вот, сейчас получше стало. Вот, я у него еще раз спросил про аргонянскую любовницу. И такой, слушай, у тебя не было каких-то писем с собой там? Может, я бы смог ее для тебя найти? А он такой, о, Холмс, ты это сделаешь для меня? Вот, возьми это письмо, которое она однажды мне написала. У нее, похоже, есть сестра в Стормхолде. Это прямо на границе с Чернотопьем. Если ты найдешь Дишью, пожалуйста, скажи ей, что я очень сильно скучаю. Но не говори ей о состоянии, в котором нашел меня. Я не перенесу, если она будет видеть меня таким или думать обо мне таким. Что-то такое имеется в виду, может. А вот по поводу собственности в Нибене, я тут вот, смотри, выяснил, что он так насторожился. А, моя жена это нашла? Поверить не могу. И ты говоришь, что здесь стоит моя печать? Я не понимаю, как такое может быть. Я могу ее увидеть накладную? Ну, я ему показал. Можно было сказать, что у меня ее нет. Я подумал, почему бы нет? И вот говорит, да, так и есть, но это невозможно. Подпись моя, но я никогда раньше не видел эту накладную. Должно быть, Деэдра оставил это среди моих бумаг, или кто-то их туда подкинул. Я знаю, что не очень убедительно звучит, но я никогда не видел этого документа в своей жизни. Окей, хорошо, давай посмотрим, что тут пишут. Письмо от Диши. Мой дорогой, и дня не проходит, чтоб я не думала о тебе. Все эти моменты нежности, которых у нас было так мало. Я мечтаю, что однажды, когда и ты, и я будем свободны, оказаться вместе как единое целое. Я хотела дать тебе знать, что я посещу мою сестру в Стормхолде. Ее дом на улице, которая находится напротив имперской тюрьмы в городе. О, я хотела бы знать,
Не составишь этой компанию мне, когда я ее посещу? Мне будет так приятно осознавать, что ты меня сможешь защитить в этом ужасном месте. Со всей любовью, Дишья. Вот, ну, наверное, сейчас я достаточно всего собрал, чтобы можно было снова попробовать. Вот, давайте-ка я перед тем, как начинать новое слушание, еще раз поговорю с вот этим ассистентом. Он вроде как что-то вроде адвоката. Вот, и начнем с того, что генерал Кассик говорит, что он был заменен доидическим доппельгангером. Я полагаю, что это может быть правдой. Так. Плагиаризм, что? Плагиатство. Пахнет плагиатством. Такое уже случалось при имперском симулякре, когда... Да-да-да. Ягар Тарн был вместо... Так... жена Кассика говорит, что в ночь перед его арестом он сказал, что это все была ложь. Вся история с доппельгангером. Да, это причина, по которой он был заточен. Так. Он продолжает считать себя невиновным. Но ни его жена, ни лорд-генерал говорят, что он неправдив, скажем так. При этом генерал говорит, что он был человеком чести. Это да, это так. Ну, вот это мне не очень интересно. Ну, хотя можно тоже сказать, что бы нет. Что он планировал удар на Аргонию. Выглядит безумием, да. Это действительно такое могли сделать. Угу. Так. Вот, генерал Кассик. У него была любовница, аргонианка, и он был с ней в ночь перед арестом. Это, возможно, может объяснить его мотивы. Предать свои клятвы. Да, и вот я письмо еще заполучил. Вот это новости. Ну он то же самое отвечает. Нет, не совсем. Ну то же самое. Нет, в принципе, то же самое. Может быть, сильным доказательством, чтобы доказать его вину. Ну, он мог, да, как... Ну, не знаю, это, по-моему, не очень сильный мотив. Вот из-за Ну что, он из-за любовницы... Планировал бы атаку на Аргонию? Ну, бред же какой-то. А вот что интереснее... Это... То, что одна говорит, что он был в одном месте, другая в другом. Да, два главных свидетеля. Угу. И у него еще была собственность в Небине. Возможно, это было платой за его предательство. У генерала, насколько помню, не было никаких имений. Да, это может быть сильным доказательством.
Короче, черт знает, давайте. Да, по поводу Кассика. Да, давай, я готов представить. Так. Собираем снова суд, чтобы слушать дело генерала Кассика. Он обвинен в преступлениях против империи, там предательство долга, заговор и предательство клятв. Что там защищающая сторона у нас говорит? Вот тут выбор можно. Я не знаю. Все-таки он как-то выглядит более невиновным. В разных местах. Ну, в общем, да. Он невиновен и должен быть освобожден с полным прощением. Говоришь, невиновен? У тебя есть доказательства? Нет доказательств, он меня убедил. В общем, его честь была непоколебима, незапятнана. Это совершенно не подходит его характеру, пытаться там вот это вот предательство, это не в его натуре. Да, это правда, что генерал Кассик был хорошим человеком, хорошим офицером, и трудно было поверить в его действия. Но есть ли у тебя еще какие-то документы, доказательства? Да, это все был дедический Доппельгангер, все, что он делал. Ну да, генерал об этом тоже говорит. Но... Ну, в принципе, это могло бы доказать, что... его жена... И помощник ну, говорили о том, что он сознался в своих... Ну, как будто Доппельгангер за него, да, это признался. Ну, как ты докажешь, что он был Доппельгангером? Ну, что он был вообще. Не раз и говорит, что ее муж был с ней, а генерал Виктрикс говорит, что он был с Органианкой. Удивительно. Два главных свидетеля говорят разные вещи. Надо подумать. О! После длительного заседания суд постановляет, что генерал Кассик не виновен в своих преступлениях. Ну, в тех, что были ему предъявлены. И... ему будет разрешено отправиться в имперскую провинцию. И все обвинения будут сняты и вычеркнуты из записей. В качестве награды по этому делу, пожалуйста, прими это в знак нашей признательности. И спасибо тебе и от имени империи. Суд завершен. Так, амулет адвоката. Вау. Я сделал это. Где? О, постоянный эффект. Огонь. Вот это классный амулет. Ну, хотя... привлекательность, с другой стороны, тоже приятное дело. Ну, это он прибавляет красноречие и... Подожди. Блин. Прибавляет и красноречие на 10 и укрепляет... привлекательность. Ну, в принципе... Вот не знаю даже.
Ну, это, наверное, даже интереснее, потому что повышение привлекательности — это что-то более редкое. Ой, повышение красноречия, более редкий эффект. Привлекательность, в принципе, можно себе зельями поднять. Так, что-то я тут начал блуждать опять. Акасик уже, смотрите, свалил. А тут работает быстро, дядя. Ну и вот тут пишут в журнале, что ну, ему разрешили вернуться в имперскую провинцию, чтобы доживать свой век там, да. Его жена решила остаться в Старом Эбенгарде. Кстати, вот с женой можно еще пообщаться. Что она скажет по поводу этого всего? Говорит, что я удивлена, что ты смог доказать его невиновность. Он просил меня вернуться с ним в имперскую провинцию, но я решила остаться. Ладно. Мир да любовь вам тут, значит. Пойду дальше по делам. Да, и знаешь что? Мне надоело. Я уже собираю там, наверное, несколько месяцев эти подати. Никто мне ничего не дал, мне это надоело. Я сдаюсь. Ну, это прискорбно. Очень хорошо. Все, до свидания. Что в журнале очистилась у меня запись хоть от этого всего. Вот, и знаете, у меня тут еще в Старом Эбенгарде хочется походить, попродавать всякие штуки. Еще есть кое-какие мысли. Вот. Мне пока не хочется это все пихать в эту же серию. Вот. Логичнее будет отправиться в путь уже со следующей, поэтому давайте уже закругляться. Вот. Спасибо вам за ваше внимание. Сегодня такая серия закрытия хвостов получилась. С вами был Сэр Холмс, Morrowind Tomb Raider Rebuild, и до встречи в следующем эпизоде. Пока-пока. Вторая эра, 864 год. Битва. Что-то там. Кнопка. Нормально. Неплохой тут эффект у этой штуки. 50% сопротивления любому оружию. Это его коготь, реально. Слабость огню и урон огнем. Не, ну вы это видели? Его тело было телом Деэтри, может он был. Это пеликангером, действительно? Ты что, меня вокруг пальца обвели, что ли?